Здравствуйте все! Добро пожаловать на канал Магия Песка. Мои дорогие зрители, с вами, как всегда, ваша Ольга. Всех вас сердечно благодарю за то, что вы со мной зашли на мой канал, смотрите это видео. За вашу невероятную и теплую поддержку в комментариях, лайками, за вашу помощь, мои хорошие. Земной вам поклон. Сегодня у нас будет отсыпочка на такую тему. Крутой поворот событий. Давайте посмотрим, какой сюрприз готовит вам жизнь. Загадайте, пожалуйста, на себя, загадайте, пожалуйста, свой срок и давайте вместе посмотрим. Я прошу высшие силы дать мне возможность ответить на все ваши вопросы и послать для вас только самую важную, нужную и полезную информацию. Так, мои хорошие, отсыпочка у нас общая, пожалуйста, об этом не забывайте. Чужого не берите, но и свое не пропускайте. Так, давайте начнем с вот этой картинки. Здесь какой-то человечек за вами прям бегает, пытается догнать, пытается остановить, пытается в свою сторону развернуть. Смотрите, как показали. Показали, что время прошло, либо время вышло. Возможно, когда этот человек был вам нужен, либо вы хотели с этим человеком что-то иметь, там, личное, либо делового характера. Этот человек от вас отворачивался, либо морозился по отношению к вам. Ну, такой, знаете, вот держался где-то в стороне и был и слеп, и глух к вашим желаниям, к вашим просьбам, к вашим обращениям. Как только вы от этого человека отвернулись, как только у вас к этому человеку все уже как остыло, переболело и вообще интерес угас, тут человек спохватился, такой, что такое, а куда она пропала? А почему она не приходит? А почему она мне не пишет? Почему от нее звонков нет? Что, передумала? Разлюбила? Надоел? Да? Больше не интересуется? И вот тут его как начало подмывать. И вот он теперь за вами бегать будет. Да. А как говорят, дорога ложка к обеду. А он опоздал. Вот реально опоздал. Протупил и опоздал. Ой, девчонки, еще отбиваться будете, еще будете прятаться от него, придумывать всякие хитрые штуки, чтобы отвадить от себя. Человек просто будет вас преследовать. А вам уже не хочется, а вам уже не интересно, а уже чувств нет. Да, может быть, вы другого уже встретили, либо с кем-то другим дела имеете. А этот прям такой назойливый, как муха, понимаете, в августе. Будет постоянно вас дергать, постоянно цеплять, сторожить, подстерегать. Прям, знаете, вот прям руками за вас хватается. А вы такая от него: отойди, да, не прикасайся. Да, меняйтесь местами. Ну, видите, жизнь, она такая непредсказуемая. Вот если бы раньше, может быть, что-то бы и вышло. А теперь вы уже не хотите. Да. Была проблема, человек был холодный, равнодушный, либо отстраненный, а теперь другая проблема. Человек становится невероятно навязчивым, приставучим или липучим. Да, девчонки, вот так вот. Ну, ничего, будете отбиваться, отобьетесь. Вы крепкая женщина, вы умеете людей на место ставить. А вот здесь нам показан человек, который стремительно ворвется в вашу жизнь. Человек, который вашу жизнь как будто бы красками наполнит. Смотрите, вы все разные. Может быть, это человек-доктор, который вас полечит, и вам жизнь гораздо легче и приятнее станет. Может быть, это человек, какой-то специалист другого характера, да, который помогает в сложных ситуациях, либо который вдохновляет, который вразумляет, подсказывает, поддерживает. Да? Вы все разные. Может быть, это ваша подруга, с которой вы давно не виделись, с которой крепко дружили, но в какой-то момент жизнь развела. А может быть, кто-то из родственников. Но вот стремительно ворвется этот человек, и все в вашей жизни поменяется. Жизнь уже не будет прежней, в жизни появятся краски, веселье, задор, активность. Вот это ощущение жить на полную катушку. Да, человек очень веселый, очень деятельный, очень активный и действительно прекрасный друг, либо прекрасный специалист. Да? Вы все разные, у каждого будет по-своему. Прям ворвется этот человек.
стремительно ворвется. Так, а здесь вас показывают птицей. Видите, вот птица, голова, вот одно крыло, а вот другое. Птица, у которой была проблема, она летать не могла. Может быть, вы как раненая птичка были, да? Может быть, вас кто-то ранил, либо жизнь в какой-то момент вас ранила, да? Какие-то гадкие, подлые, скверные обстоятельства, проблемы, да? Что-то вас ранило. И вы были птицей, которая не могла летать, у которой крылышко болело. Потому что, да, нам четко делают акцент на то, что одно крыло здоровое, и вы, ну, вот так махаете им, а второе немножечко такое, вот знаете, согнутое, вы к себе его поджимаете. Смотрите, какая бы травма у вас ни была, кстати, да, может быть и травма у вас была, травма руки, либо травма ноги, то, что вас ограничивало в какой-то степени, не давало вам, ну вот, свободы, грубо говоря, вы не могли бегать, либо вы должны были беречь руку там, после перелома, допустим, либо вывиха, да, вы не могли вот, ну, как бы делать привычные вещи. Вы все разные. У кого-то сердечная рана, у кого-то сложности в жизни, а у кого-то действительно физическая травма. Вижу, что крылышко-то ваше зарастет, выздоровеет, вылечится, будет лучше, чем прежде. И вы снова сможете летать, покорять высоты, делать то, что нравится, то, что хочется. Там, любить снова сможете, либо захотите любить. Да? Вы как раненая птичка, которая выздоровеет, пойдет на поправку. То есть два крылышка и два прям активно работают. Слушайте, вы не ждете, либо вы уже от жизни ничего не ждете, либо вы не ждете, что ваши травмы, ваши раны затянутся. Но это произойдет. Причем произойдет вот уже совсем скоро. Потому что птица у нас очень крупная, и она ближе к основанию рисунка. То есть прям совсем-совсем скоро. Почувствуете, что могу, летаю, полечу. Так, а здесь человек с рыбьим хвостом. Не могу понять, мужчина либо женщина. Может и так отыграться. Человек, который... Ну, давайте так, он прямо на вашей линии жизни, скорее всего, играл какую-то роль, либо играла роль в вашей жизни, либо влияние какое-то было на вас. Не совсем хорошее, качественное, ну, рыбий хвост, да, обман, ложь, манипуляция, хитрость, даже какой-то, знаете, как пользовался вами человек в своих целях, в своих интересах. Много этот человек вашей кровушки попил, много предавал, может быть, обманывал, да, ну что-то нехорошее было. Смотрите, рыбий хвост. Вы этого человека видели ровно наполовину. То есть человек мастерски скрывал свой рыбий хвост, то есть скрывал свой обман, скрывал свое лицемерие, нечестность. Вижу, что ширма упадет, и вы прозреете, вы поймете, насколько этот человек плохой, насколько неблагополучный, насколько вредоносный, опасный человек, да, и сколько много гадости вам сделал. Возможно, человек и сам себя выдаст, но вот идет мне как ширма упадет. Может быть, какой-то случай, какое-то событие, ситуация вот полностью обнажит этого человека, и вы увидите, что у человека рыбий хвост, что у человека обманщик. Вот, связь будет разорвана с этим человеком, причем резко и категорически. Просто вот в моменте вы говорите, пошла на, да, либо пошел на, и все. Разворачиваетесь и уходите. И будете глухи к просьбам этого человека, либо к извинениям этого человека. Просто, вы знаете, как что-то щелкнет, и вы такая, все, как отрезала. Да, резко расстанетесь с этим человеком, но вам это во благо пойдет. Ну а этому человеку будет прям совсем туго и очень плохо без вас. Плохо, плохенько. Да. Придется новую жертву искать, да. Прям бедняжечка. Дальше. Тройка у вас выходит. Тройка. Но учиться, либо обучать. Вы все разные. Кому-то предстоит учиться, причем учиться достаточно серьезно, потому что тройка рядом со слоном вышла, да, долго, упорно, и большой объем знаний нужно будет поглощать. Но у других отыграется, что вы сами будете преподавать, обучать, делиться секретами мастерства, либо своим опытом. Вы все разные, и каждый себя по-своему реализует. Смотрите, здесь рядом слон, а это добрый знак. Это говорит о том, что вы будете этим, во-первых, и долго заниматься, во-вторых, во благо. Вы будете, если учить, то очень долго будете учить. Если вы будете учиться, то вы потом этими знаниями очень долго будете пользоваться. То есть все пойдет на благо. Так, ну и слон. Слон небольшой, но вы верхом на нем сидите.
Знаете, удастся вам в какой-то момент разгадать секрет успеха, либо секрет такой хорошей, обеспеченной, благополучной жизни. Да? Если оседлать слона, это значит взять от жизни свое. Жить гораздо лучше, чем другие, либо значительно улучшить свой образ жизни, образ жизни. Вы прям на слоне сидите. Слон небольшой, еще раз повторюсь. То есть это такой, знаете, как скачок на несколько ступеней вверх. Вот. Но тем не менее, с правой стороны хороший знак. Дальше, мои хорошие, здесь для вас что-то откроется, что-то неожиданное и прекрасное, что-то ранее недоступное и, в принципе, для вас невозможное. Ну, опять же, вы все разные, у каждого там свои, да, желания, свои хотелки, либо свои перспективы. Да, вот перспектива, это правильно. Вижу, что вы просто вот одним днем просыпаетесь с утра, а вам либо звоночек, либо какое-то оповещение, либо конкретный человечек у вас на пороге говорит: представляешь, так и так, можно то-то, то-то там сделать, получить, поехать, уехать, да, вот какая-то такая информация безумного характера. И вам придется очень быстро на это все среагировать, ну потому что страшно, да, вот сейчас возможность есть, а может быть через минуту пропадет. И вы, знаете, как наобум идете, да, вы рискуете, вы такая: возьму, будь что будет. И вы точно не ошибетесь. Знаете, очень даже похоже на энергетику выигрыша. Да? У кого-то даже и выигрыш отыграть. Вот выиграть, не знаю, там в лото, выиграть в каком-то конкурсе, выиграть в соревновании. То есть не ожидая выигрыша, да, вы выигрываете. Ну и опять же, да, какая-то перспектива такая крутая откроется, чего раньше в вашей жизни не было. То, о чем вы даже и не мечтали, да, вот прям не думали об этом. Здесь как-то одним днем все произойдет. В один день вот вы узнаете, и вы это получаете, обретаете, либо этим пользуетесь. Прям резко-резко все случится. Дальше, мои хорошие, резкий поворот. Ну, здесь я вижу, что вы с кем-то общий язык найдете. Причем не просто общий язык, а какой-то новый уровень общения, да? Новый, недоступный сейчас уровень общения. Возможно, вы и ваши дети, возможно, вы и ваш близкий человек, возможно, вы и ваш, не знаю, начальник непосредственный, либо кто-то там противненький такой. С человеком очень колкие, болезненные отношения. Вы как два ежика, которые друг друга... Нет, это не ежики, это дикобраз, да, которые иголками стреляли в друг друга. Смотрите, у вас именно идет сближение, сплочение и вот такое вот прям взаимопонимание на уровне подсознания. То есть вплоть до того, что вы, я не знаю, там мысли друг друга будете угадывать. Либо один сказал, другой продолжил. Вот в таком ключе. Да. А знаете как? Вот вижу, что вы что-то предпринимали, либо будете предпринимать, ну, типа там заговоры, ритуалы, какие-то молитвы, может быть, почитаете. Ну, допустим, да, это же неприятно, когда в доме все время свара происходит, да, когда родители с детьми ругаются. Это неприятно, когда вы на работу идете как на каторгу, потому что к вам какой-то коллега пристает, либо начальник вами вечно недоволен, да, гром и молнию пускает в вашу сторону. Вот что-то вы накануне сделаете, не веря в эффективность, не веря в то, что получится, что-то из этого выйдет. Вы просто делаете, потому что вас потянуло. Либо такая мысль пришла в голову. И буквально там на следующий день, либо в течение там 2-3 дней, бац, и вот такой вот результат. Вам хорошо, тому другому человеку хорошо, между вами все хорошо. И вот она, новая ступенька в вашем общении, в ваших отношениях. И вам это очень понравится. Но у кого-то отыграется, вы ничего не будете делать, вы просто мысленно будете обдумывать эту ситуацию и, обращаясь к Создателю, говорить: ну почему? Да, почему этот человек меня не слышит? Либо почему этот человек со мной ругается? Почему мы не можем нормально по-человечески договориться? И вот как Создатель услышит и вам поможет. Вижу, что тот, с кем были проблемы, сам первый к вам потянется, либо сама первая к вам потянется. Ну, а вы не откажете. Все. Видите, как вы друг друга обнимаете, друг другом любуетесь. Все у вас хорошо будет, просто замечательно. Дальше у вас здесь джин. Джин у вас справа. И джин — это ваша сила. Сила, которой вы обладаете. Обладали,
от рождения, обладаете по сей день и будете обладать. Но сила, которую вы не знаете, да, вы чего-то про себя не знаете, вы никогда этим не пользовались и вообще не знаете, что вы на это способны. Я вижу, что какой-то человек вас спровоцирует на то, чтобы вы пробудили свою силу. И пробудили, и использовали. То есть вам предстоит подружиться со своей силой, а вы очень сильный человек. Вы знаете, джиннами обычно показывают очень крутых людей. Людей, которые способны на всякого рода разные вещи. И хорошие, и плохие. Так что, мои хорошие, вас ждет открытие. Здесь идет чистой воды провокация. Вас кто-то провоцирует, знаете, как там доведут, либо напугают, либо вот как-то себя люди по отношению к вам позиционируют, что вы, как знаете, планочка у вас срывается, да? Срывается полностью, вот улетает навсегда. И вот сила ваша выходит. Выходит, вы с ней знакомитесь, вы с ней дружитесь, и вы ее применяете. Вы все разные, у каждого своя сила. Но вот вижу, что силу свою вы обретете, раскроете и будете ею пользоваться из-за какой-то провокации. Я, к сожалению, не могу сказать, кто и как вас спровоцирует, но это будет очень-очень резко. Вот, вы сильны, вы очень сильны, просто сами про себя этого не знаете. А здесь два человека с левой стороны движутся в противоположном направлении. Вот эти люди, они недобрые по отношению к вам. Это либо враги, либо недоброжелатели, либо конкуренты, конкурентки, завистники. Два человека. Один прям голову повесил и руки опустил, а второй идет и голову чешет. Скорее всего, по голове получит от вас. Смотрите, вижу, что вы не только сможете отбиться от нападок своих недоброжелателей, но и еще повернуть ситуацию так, что они будут просто текать, да, бежать от вас в противоположную сторону. То есть отобьете охоту дальше с вами враждовать, отобьете желание делать вам гадости и пакости. То есть, понурый человек, который опустил руки, это же о чем-то говорит. И идут они в противоположную сторону от вас. Что-то вы такое сделаете, что-то вы такое предпримете, что этих людей полностью обескуражит. И, опять же, они выходят с вещами из вашей жизни, да? С вещами на выход. Но вы молодец. Вы молодец, правильно, силу вы свою поймете, подружитесь с ней и начнете действовать. И избавитесь от своих врагов. Так, в самом венце. Но здесь у вас инструменты. Здесь явно кто-то будет менять работу, вид деятельности, род занятий. Причем очень резко и очень благополучно. Прям свое найдете, своим займетесь. И будете этому безумно рады, потому что в своей работе вы не только полностью реализуетесь, вы еще и любить свою работу будете, и еще хорошо на ней зарабатывать, либо благодаря ей зарабатывать. Ну а с правой стороны у вас очень большая подкова. Подкова — это обещанная удача, обещанное везение. Либо вы вступите в такой период жизни, когда вам повсеместно будет вести и будет улыбаться удача. Хорошие знаки. Мне нравится ваша отсыпка. Пусть знаков не так много, но все они просто замечательные. На этом у меня все. Берегите себя. Всем спасибо за внимание. Всем пока-пока.